Тюмень, Тюмень, ничего интересного, целый... Со словами этой песни могут не согласиться тысячи людей, для которых Тюмень звучит как счастливое детство, первая любовь и другие воспоминания, которые навсегда останутся в их сердцах. Здравствуйте, представьтесь. Елена Нагоричная. Я являюсь куратором направления музыки. Что для вас звуки Тюмени? Звуки Тюмени – это самые разнообразные звуки живой планеты, живого города, мегаполиса. Но так как я являюсь автолюбителем, я, конечно же, больше всего слышу шум дороги. А так я люблю, когда у нас звонят колокола. Для меня, получается, звуки Тюмени – это, наверное, шум ветра, когда деревья колышутся и листья двигаются. Это первым делом, когда я приехала в Тюмень, правда, и услышала, ну, скажем так, первым еще впечатление было о том, что здесь очень много деревьев. И сегодня вечером, 15 числа, здесь, в моей территории, в центре Тюмени, собрались люди, которым поистине дорог этот город. И это участники областной студенческой весны.